Ох, какой снегопад, ребят, пошел. Смотрите. Капец. Сейчас все там замело у меня. Машина еще на обочине стоит. Ничего не видно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пурга, метель. Красиво. О, клюет, ребят, клевало. Пока, друзья, буду рыбачить сегодня вот на такую удочку. Вот он, сразу, ребята, поклевка первая, смотрите. Прям пошло дело. Ух ты. Работала вот такая блесна у меня, моропедочка. Жню замело. Не знаю, как сейчас домой выберусь, конечно. Ух, погодка. Привет, друзья! В общем, погода внесла сегодня коррективы в наши планы. И я оказался на этом озере. Озеро называется в простонародье Штаны. Я не был уже здесь лет 10, наверное. Вот, планы сейчас на легкую блесенку, легкую удочку попробовать поискать окуня. Погода у нас такая, что вчера было минус 28, 25, днем 15, тихо, солнечно. Сегодня пришло штормовое предупреждение, снег, ну а в обед еще будет, наверное, дождь, обещают. В общем, где буду искать окуня, я определился, отступил от берега метров, ну, может, 30-40 примерно. Потому что нужно ориентироваться где-то на ямку. Ямка, думаю, где-то здесь посерединке. Но выходить туда не хочу. Там ветер очень сильный. То есть попробую сейчас от берега так вот пробуриться. Снегу здесь, ну, примерно, вот видите, там выше колена. Приходится откапывать. Так, ну, будем бурить сейчас первую лунку, ребят. Ну, а там посмотрим. Покажу, будем начал рыбачить. Ну и попробуем с вами поймать окунишку. Окунь здесь средненький, не крупный. Должен быть. Есть щучка. В общем, поищем, попробуем. На озере никого нету, рыбаков сегодня мало. Но дома сидеть не хотелось. Так что, ребят, погнали, попробуем. Давайте первую луночку пробурим и посмотрим.
Так, лунку пробурили, ребят. Вроде нормально, травы не видно. Дальше будем смотреть по ситуации. Так, друзья, буду рыбачить сегодня вот на такую удочку. Она очень легкая, от фирмы Акара. Вот, хлыстик у меня здесь телескопический. Не очень, конечно. Вот мне нравятся кобылки. Я давно уже на них не рыбачил. С катушкой было бы, конечно, ловчее. Но у нас в городе я не нашел таких удочек, к сожалению. Леску буду я использовать, ребят, 0,4, 0,14. Тоненькую. Но я думаю, что окунишку мы с вами там грамм на 500-то, наверное, вытащим, если будет здесь. Но здесь таких обычно не бывает. Но грамм на 300, я думаю, что побороться придется нам. Поэтому будем в напряжении пробовать. Сейчас главное, чтобы у нас глубина не подвела. По блеснам я хочу все-таки попробовать начать с моропедки. Это вот такой вариант. Вот такая моропедочка, если вам видно. И попробуем сейчас отыграть окуня. Если у нас здесь глубина есть подо льдом. Посмотрим, в общем. Здесь я использую карабинчик для блесенок. Червяка я насаживать не буду никакого. То есть будем просто игрой играть. Удочка достаточно легкая, ребят. Она очень хорошо прям отыгрывает окуня. Такого даже чувствуешь грамм на 20, на 30 мелочь. Вот. Ну, сейчас померяем глубину. И посмотрим. Глубина, кстати, ребят, приличная. Возможно, я далеко от берега дошел. Но я думаю, что метра 2 есть, наверное, со льдом вместе. Давайте так вот прикинем. Нет, ну, подо льдом нормально. Да, метра 2, наверное, есть. Хорошая глубина, ребят. В принципе, рабочая. Можно будет потом еще ближе к берегу искать. Возможно, там где-то будет у нас поинтереснее какая-нибудь кочка. Так, ну вот, смотрите. Отпустил на дно. Сейчас попробуем приманить окуня сюда. Конечно, если где-то рядышком стоит, то хорошо. Вот такими движениями сначала побольше охватим. Вот он, сразу, ребята, поклевка первая. Смотрите. Прям не успел опустить. Ну и куда его? Ну давайте вот сюда вот. Он тут лунку может упасть. Ну ладно. Окунь есть, ребят, и клюет. Так вот ему что ли. То есть на второй же проводке ударчик. И все. Нормально. Резкими движениями. Попробуем сейчас его отбить маленько. В общем-то, план такой. Сейчас попробуем блюсинки, да. На какие будет ловиться. Горизонтальные, может быть, балансирчик. Но удочку я менять не буду. Мы также останемся. Сейчас я повыше поднял маленько. Удочка, в принципе, хорошо отыгрывает. Хлыстик у нас не сгибается. Она где-то идет от 2 граммов хлыстик, здесь до 4. Так что в этих диапазонах будем блесенки подбирать, если что. Если, конечно, будет на них ловиться. Так, ребят, но, как говорит мой товарищ Евгений,
После первой рыбки нужно выпить кофейку. Мы долго шли, погода такая не очень, я подспотел. Но я думаю, что не промокну. Костюм хороший, дышащий. До обеда половим, ну а там видно будет. Сейчас так поставим, лишь бы, конечно, нас он ее не сбило. То есть первый окунишка был. Возможно, следующий присматривается. Будем подбирать, ребята. Все отлично, рыба клюет. Ну все, давайте. Приятного аппетита, кто чаек пьет. Попробуем вертикальным хватом сейчас. Более плавнее. Пойдем поближе к берегу, ребят. Попробуем сейчас разыграть. И ветер, снег начинает прям давить. Может быть, стоит перейти на мормышку, попробовать поиграть с червячком. Может, он не хочет и это. Да, снег начинает. Ух, погодка. Не хочет пока, не хочет. Воду прям смотрите, как, если вам видно это, выдавливает прямо оттуда. Прям вообще много. Так, ну что, переместился я на следующую лунку, ребят. Он был вон там. Ну там вообще не поклевки. Там поймал одну. Сейчас давайте попробуем здесь. Ветер усиливается. Все заметает. Приступим. Что, ребят, перехожу сейчас на мормышку попробовать. Если там действительно все так плохо. Возможно, все так плохо, что ничего не ловится. Из-за погоды давление очень сильно, окунь стоит. Не расшевелить его. Вот такой, ребята, окунишка схватил, смотрите, хороший. На мормышку. Но блесну не хотел. Прям пошло дело. На мормышку пошло. Ну вот. 2 штучки попалось. Ну и все. Ладно. Давайте к дну поиграем. Вот так вот дна. Ух, все за это. Так, что-то не хочет больше. Ну, ладно. Мормышка у меня та же желтенькая, жучок. Ну, такой неплохой окунишка. Видите? Красивый. О, клюет, ребят, клевала, пока я тут занимался. О, поклевка. Но небольшой. Может, червячка надо свеженького. О, у самого дна сейчас, смотрите, приподнимает. Давайте. Оп, есть. На дно положил. Ух ты. А такой вот взялся. У самого дна практически. Практически у самого дна.
давайте еще раз попробуем. О, такой вот, смотрите, поймал на блесенку. Красивый окунь. Попробуем еще так вот вертикально поиграть, повыше. О, вот он. Есть. Ну, неплохой тоже, ребят, смотрите. Хороший. Обманули мы его, да? Какие-то у него эти болячки есть. Еще попробуем. Атаковал, ребята, сейчас. Небольшой, похоже. О, какой снегопад, ребят, пошел. Смотрите. Капец. Сейчас все там замело у меня. Машина еще на обочине стоит. Ничего не видно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пурга, метель. Ну, вот такой вот. Уйдет, нет? Уйдет. Вот ударчик был. Сейчас опять уйдет. Сколько уже? Можно, пускай. Ну что, ребят, я вот поймал сегодня вот такой улов. Работала вот такая блесна у меня, моропедочка. На тоненькую лесочку. Вот. Подпускал еще маленько, были сходы. Ну, окунишка неплохой. Погода, конечно, кошмарная. Так что так вот, ребята, улов есть. Озеро рабочее, окунь неплохой ловится. На мормышку, на блесну, в принципе, ловить можно. Ну, конечно, не в такую погоду. Я думал, здесь потише будет. Ну, конечно, здесь потише, чем на больших озерах. Но не так. Все продувается. Сегодня такая метель, ураганчик. Все мои лыжню замело. Не знаю, как сейчас домой выберусь, конечно. Ну, потихонечку дойдем. Так что вот так, ребята. Такая была рыбалочка. Все, давайте до встречи. Всем пока, всем удачи. До новых встреч. Все, выходим, ребят. Вон там вот маленько осталось. Покутка.